Заместитель начальника управления строительства и эксплуатации автомобильных дорог Федерального дорожного агентства Павел Брюхов совершил рабочую поездку по автозимнику автомобильной дороги Вилюй. С итогами поездки ознакомит наш корреспондент Виталий Абрамов. На сегодняшний день в Якутии открыты все 49 запланированных ледовых переправ. Только за последние дни в Верхнеколымском районе по направлению Зырянка-Затон двинулись грузовики массой до 45 тонн. А в Сунтарском районе на реке Вилюй разрешили движение больших грузов массой до 20 тонн по направлению Сунтар-Тойдах и Илимнир-Хадан. В черте города Якутска функционируют 3 ледовые переправы по направлениям Якутск-Нижний Бестях федерального значения до 30 тонн и 2 республиканского значения до 30 тонн по направлениям Хатасы-Павловск и Кангласа-Соттинцы. За последние сутки повышена грузоподъемность на ледовой переправе по направлению Вилюй-Жиганск до 30 тонн. Сегодня переправу федерального значения Якутск-Нижний Бестях проинспектировал замначальника управления строительства и эксплуатации автомобильных дорог Федерального дорожного агентства. На днях там установили пункт весового контроля. Какое-то максимальное общее ограничение есть? Ну, общее вес 60 тонн, а так, у нас 30 тонн. Да. Это стало финальной точкой путешествия московского гостя, который проехал более 800 километров по трассе Вилюй и осматривал участки автозимника, на которых планируется работа по приведению его в нормативное состояние с уширением полотна, выполняемых в рамках реализации программы «Сила Сибири». Но тут свои коррективы создает сокращение бюджета. Пока у нас только разработан проект на сегодняшний день. Сами знаете прекрасную ситуацию. Федеральный бюджет в части Росавтодора, к сожалению, сейчас идет сокращение. Обратились ко всем недропользователям, кто задействован, кто заинтересован, в работе автозимника, с предложением, чтобы они тоже приняли участие в финансировании этих работ. Поэтому надеемся на их взаимопонимание, на их поддержку в этом плане. По территории республики зимник проходит на протяжении 243 километров, остальные 573 километра по Иркутской области. Работы по расширению предварительно оцениваются в 6,3 миллиарда рублей. Понимая важность дорог для региона, потому что, по сути дела, сеть не разделена, это у нас 3 основных направления. Это трасса Вилюй, трасса Колыма, трасса Лена. В общем-то, объезда никакого нет. Поэтому мы в своей работе стараемся этому региону уделять большое внимание и здесь выполнять те программы, которые у нас запланированы. По расчетам дорожников, на работу должно уйти порядка 3-4 лет. Планируется в этом году 120 миллионов. А содержанием у нас занимается Минское управление автомобильных дорог, компания «Агроса». У них 5-летний контракт, заканчивается в 2018 году. И эти средства идут в дополнение к содержанию дорог. Данный участок проходит по районам Чаяндинского и остальных нефтегазовых месторождений. Так что вероятность заинтересованности недропользователей этим проектом достаточно высока, как и возможность его финансирования. Виталий Абрамов, НВК «Саха», Якутск.